И таким образом хотим избавиться от скрипов в полу. Под фанерой находится паркет старый. Снимать фанеру не горю желанием. Через каждые 40 сантиметров сделал отверстие 10-м сверлом. Где-то здесь скрип явный. Его слышно. Много пустотелости, из-за этого, конечно, со временем появляется скрип. Пустотелость. Здесь вот более-менее еще. Так, отверстия все просверлены. Теперь для дальнейшей работы нужно убрать мусор. Я использую пылесос. Это займет какое-то время, потом продолжу запись, когда начну запенивать отверстие. Вот закончил пылесосить, пропылесошено все отверстия, все чисто. Хотел рассказать, как я делал на отверстие, как делал разметку. Так вот. Может быть, кому-то в будущем пригодится. Вот сделал уголок, каждая грань 40 сантиметров. Это вот для удобства разметки. Вот получается, оп, вот так вот ставил. Вот как раз отверстие по углам переходил, размечал дальше, дальше, дальше и так далее. Очень удобно. Из любых палочек, реечек, досочек. Без разницы. Может быть, кому-то будет на пользу, примет на вооружение. Так, сейчас подготовлю пену и начнем заделывать отверстие. Вот я уже начал запенивать отверстие. Пустоты очень большие, пена просто уходит в никуда. Вот здесь нормально. Вот в этом месте очень сильный скрип. Здесь, конечно, придется побольше наполнить. Так. Угу. Вот по звуку слышно, когда пена вроде уже заполнилась. Выходит оттуда газ. Вот здесь почему-то вроде выходило и упирается.
баллоны быстро заканчиваются. Ну, будем надеяться, что получится. Продолжим видео чуть позже, когда закончу. Когда пол доделаю, перейду на плинтуса. Старый плинтус буду срезать. И будет подготовка стен к поклейке обоев. Будет отдельное видео. Всем удачи!